Ми перебуваємо на Games Gathering у Києві, де зібралися представники не тільки ігротворчої індустрії, а й кіно. І, власне, от Олена Масіві, ефекс-продюсер зі студії Postmodern Digital, одна з таких творчих людей. Тож доброго дня. Доброго дня! Власне, як вам загалом оця тусовка, яка здебільшого не кіношна, але теж пов'язана з технологіями та інтерактивними розвагами? Для мене немного непривично. Це моя перша потому конференція Я в принципі працюю в індустрії не так давно, і в основному у мене опит посещання и ну, І от загалом тут теж збираються художники, тут теж збираються різного роду моделери тощо. Чим воно відрізняється крім загальної тематики? Тобто, здається, спікери ті ж говорять про ті ж самі речі. Чи... У нас отличается сама специфика работы, потому что в игровой индустрии есть своя специфика, связанная с ограничениями движков, с ограничениями игр, с необходимым уровнем качества для графики самой. В киноиндустрии у нас самый главный критерий — это фотореализм. Соответственно, для тех же для представителей одних и тех же специальностей, например, для аниматоров, для моделеров, у нас будут разные требования, и в киноиндустрии они выше, чем для гейм-индустрии, потому что у нас основная цель, опять-таки, это фотореализм, и он требует более высокого технического навыка, уровня. Ну и вот, власне, постмодерн это назва знакома далеко, напевно, не всем киноглядачам нашим. Тоже, расскажите, пожалуйста, докладнейше про студии. Uh, наша студия является частью холдинга Filmium Group. О, а вот сам она... же ещё биже знаем это. Да, да. Uh, она существует больше десяти лет. В из самых свежих работ, которые точно на слуху у всех зрителей и у широкой аудитории. Это «Сторожевая застава», которая вышла в прокат в прошлом году. И, собственно говоря, наша студия делала большую часть компьютерной графики для этого фильма. Мы участвовали во всех этапах производства, препродакшена, продакшена, постпродакшена пост этого фильма. И мы делали, собственно говоря, разрабатывали концепцию, от концепции до реализации и самого компьютерного персонажа Голема, и 3D-окружения, и в работе у нас была финальная сцена битвы между Големом и Олежкой. Собственно говоря, большой кусок работы и основные персонажи. Этот фильм наверняка на слуху у большинства наших. Ну, тут один нюанс. с сценаристом стрички, паном Ярославом, Вин Мани. Мені... На цілком закономірне питання, а де ж водне божество, яке було в історії, і чому воно ніяк не втрутилося в в фінальну битву? Він так і сказав: ми планували, ми хотіли, але нас обмежив бюджет. Тобто, раз планували 100% У вас було якісь напрацювання, як власне мала виглядати битва між големом і нашим водним божеством, тобто що мало чекати глядача, якби нам дозволили фінанси? На самом деле, к тому моменту, когда мы пришли к разработке этой сцены, у нас уже был ряд ограничений, и она вошла в фильм, но этот персонаж был разработан довольно-таки условно, и сцена была максимально сокращена, потому это немножко не тот. То есть это вариант, где мы уже были оптимизированы по бюджету и делали то, что мы можем сделать. То есть, это не та ситуация, где у нас была значительно больше идея, уже разработанная, да, там, графическая, которую нам пришлось урезать. Вот, потому я не могу сказать больше. Ну так, и все мы знаем, то... это прекрасное, чудесное слово NDA, которое, зазвичай, еще мало так обмежает много из наших интервью, много гостей, и не могут про это все вот Но вот, в целом, на самом деле, Украинских фильмов с графикой появляется Ну, начебто не так вже і багато. І от виникає закономірне питання, чи застосовується додаткова графіка у кіно, де на перший погляд її нібито немає. Є невидима комп'ютерна графіка в фільмах і в частності в українських фільмах, звісно є. Елементарно починає з тих же серіалів, де дуже часто щось знімається на зеленому фоні. Вот. И до фильма, где опять-таки, может быть что-то на зеленом фоне. Может, могут где-то использоваться тросы страховочные, которые потом просто ретушируются. А может где-то компьютерная графика немножко менять, усиливать какие-то эффекты. Например, у нас есть съемочный огонь, но по итогам как бы, фильма там, режиссер, продюсер понимает, что хотелось бы усилить эту сцену. Да? на съемках это делать часто опасно, особенно если это касается главных персонажей, как бы, живых актеров. То есть мы можем добавить, как бы усилить, например, огонь, добавить дыма, добавить что-то по фону. При этом как бы зритель, просто глядя как бы, эту, эту сцену на телевизоре или у себя на компьютере, он может и не понять, что там была проделана какая-то работа по компьютерной графике. Точно такие же эффекты, например, добавление снега, можем добавить дождь. Бывают ситуации, где, например, сняли кадр днем, надо, чтобы он был ночным. И мы делаем день в ночь. Вот иногда бывает добавляем туман, иногда где-то легкую дымку, ну такие вот очень тонкие нюансы, которые в принципе зритель может не отловить. Некоторые вещи, например, можно было бы снять, если повезет с погодой или не повезет с погодой. Вот и на самом деле таких задач бывает много. Бывает такая незначительная ретушь, которая вот по каким-то причинам это произошло. Я, наверное, смогу рассказать про этот пример, если нет, потом. Например, на одном из проектов у нас был случай, когда к нам попадает видеокадр, я его отсматриваю, и там стоит задача ретуши. То есть я просматриваю, а как бы на самом предмастере не отмечено, что именно надо ретушировать. Все нормально. Тросов нет, зеленки нет, ничего нет. Что же мы ретушируем? каких-то заметных изъянов нет. Раз, второй. Такая, нет, надо уточнять у заказчика. Пишем письмо, уточняем, что же надо отретушировать. А там, значит, сцена, спальня, э, кровать, прикроватная тумбочка, и на ней стоят несколько статуэток. Нам такие, надо заретушировать вот одну из этих статуэток. То есть то, что на самом деле на съемочной площадке заняло бы буквально одну минуту отправить ассистента убрать реквизиции стола, <laughs> так превращается в то, что кадр уходит на пост-продакшн, на пост-обработку, мы платим деньги, нанимаем студию для того, чтобы затереть статуэтку на прикроватном столике. Невидимая графика, она там есть. Ну, вот, власне, я до того явил, что що, еще э, разу частейше встречается вот эта фраза, что действительно классная работа додатковой графики, это та, яку ты не помечаешь не непомеченным, ну, власне, на оком. Да. Также примерами может быть, например, если у нас в кадре есть какие-то экраны, а, телевизионные мониторы, компьютерные экраны, то есть весь контент, который надо как бы туда добавить, там показать, это все тоже мы можем добавлять. Из международных примеров, наверное, одним из хороших примеров такой незаметной графики, потому что даже где-то я встречала статьи, где разбирали такую невидимую графику. Это были три билборда на границе, на границе штата... Эббинга, Миссури. Да, да. Потому что там делали, в принципе, то же самое. Там усиливали сцены с огнем, там дорабатывали сцены, где э, главный герой, женщина, она бросала бутылки с коктейлем Молотова, которые mm. не могли долететь. И вот много таких нюансов. Потому что, опять-таки, драма, и при просмотре художественного фильма... Ну, дета може бути в губи графіки. Ну, та, от, власне, що здається в багатьох фільмах, коли ви думаєте, та, та. Просто тут яскравим прикладом, який мені зразу спадає на думку, це Зодіак Фінчера, де теж я колись був шокований, коли побачив, скільки саме там було зроблено з допомогою бонусної графіки. І... Ну і от, власне, ви вже раз самі трошки на початку начебто зачіпали оцю тему. Международных коллабораций, или ваша студия мало может работы над иностранными картинами? Да, конечно. Мы сейчас очень много сотрудничаем а, с международными компаниями. А, мы сотрудничаем с Китаем, с Южной Кореей, с Индией. И на самом деле 29 ноября вышел в мировой прокат фильм а, 2.0. Он так и называется 2.0. Це сіквел легендарного індійського блокбастера робот. І сочно говорили час пожинає вклади своєї слави индийский індійські екшени це своя категорія. Ну, тим не менше. <laughs> ну і от, власне, загалом, якщо говорити про роботу в команді, тобто неодноразово я вже за сьогоднішній день чув думку. Що в нас дуже багато талановитих українських художників, моделерів, в яких є саме проблема командної роботи і проблема взаємодії таких речей. Чи бувало от важко, чи вам, чи окремим людям в команді інтегруватися в цей ритм роботи? бывает. Бывает, что мы общаемся с человеком, у него вроде как достаточно высокий технический уровень, но он не готов работать в студии или не может по каким-то определенным причинам релацироваться в наш город. И основная проблема заключается в том, что ввиду специфики работы в киноиндустрии и ввиду специфики того, что у нас многие, все департаменты работают... Для работы над одной задачей работает несколько департаментов и должна быть очень хорошая понятная коммуникация и хорошо когда она происходит быстро когда мы не тратим там день на то чтобы отправить там, материал от, от фрилансера или фрилансеру получить фидбэк, прокоммуницировать это все поэтому очень важно чтобы ключевые все артисты они находились в студии у нас как бы, в офисе и если какие-то очень сложные задачи, как правило, они не уходят на фриланс. То есть на фриланс может уходить техническая работа, на фриланс может уходить более, могут уходить более простые задачи, либо задачи, где у нас минимальное взаимодействие с множеством а, департаментов и где это легко, как бы, с технической стороны потом интегрировать или прокоммуницировать. Вот. То есть если есть какая-то техническая задача, например, сложная, и у нас нет ин-хаус такого специалиста, конечно же, мы ее отдадим, но опять-таки это очень специфические задачи. И это задача, которую может сделать там один человек и вернуть ее. Есть, это если мы говорим о фрилансе. Ну и вот властное про конкурентный рынок в Украине есть еще. Заличие. Багато в Украине студии, которые занимаются VFX графикой в кино? С одной стороны, много, с другой стороны, у нас много маленьких студий. И у нас мало больших студий. И у нас мало больших студий, которые... Ну, собственно говоря, мы являемся менеджерами в Украине. То есть у нас около 50 человек в штат нашей студии. У нас высокий уровень как бы, технических требований к работе, которые мы выдаем. У нас есть внутренний QA, который довольно таки высокий. Потому что мы работаем на международных проектах. И часто у заказчика еще есть свой QA или какие-то еще дополнительные требования потому как бы мы тоже стараемся держать нашу планку качества довольно-таки высоко. Потому рынок есть, студий много. Многие студии работают на рекламе и фильмах, многие также работают над, над фильмами и телесериалами. Но опять-таки как бы у нас большая студия, и, к сожалению, украинские проекты, как правило, не могут дать нам достаточно работы и нагрузки для того, чтобы мы могли загрузить себя максимально украинскими проектами. К сожалению или к счастью, мы там переросли украинский рынок и довольно-таки давно. Ну и, власне, цей рік добігає кінця, попереду наступний. Загалом, зосередимося поки еще на украинских проектах. Чи є какие-то планы, замовлення, де... В яких стрічках мы побачимо вашу працю? К сожалению, Я не можу сказати. Okay, Окей, гаразд. Добре, анонси, анонси. Але чи вони є, і приблизно скільки їх буде наступного року? Вони є, їх мало, але поки слишком на ранній стадії для того, щоб говорити, що ми 100% будемо над А, вот даже... uh, Добре, тоді я зам ще бонусне питання. Це фільми саме з такою невидимою додатковою графікою, чи щось дійсно яскраве. Mm -hmm. якщо? От такі у нас реалії кіношного та інших бізнесів. Ви працюєте, але ви повинні чекати анонсів. Ну як мінімум, сподіваємося, що VFX Production влаштує нашим очам приємно, і що фільм Ми UA старатися. також влаштує нашим іншим органам, також приємно. Будемо сподіватися на чимало хороших фільмів наступного року. Дякуємо вам за те, що ви робите. Сподіваємося, у вас буде якомога більше саме українських проєктів, де би ви могли залучити своїх спеціалістів. Да. Що ж, ну, а ви, звісно ж, це відео не має ніякої бонусної графіки, але це не заважає вам підтримувати його вподобайкою, коментарем або поширенням. Дякуємо, на все добре, до зустрічі. Всі добре.